Он появлялся каждое утро в одном и том же месте, пока однажды не исчез без следа. Разбитое сердце. Она думала, это просто случайная встреча, пока не нашла письмо, которое изменило все. И тогда правда о поздней любви разбила ее сердце навсегда. Она всегда считала, что поздняя любовь — это что-то выдуманное, почти литературное, созданное для романов и фильмов, где герои слишком красиво страдают и слишком вовремя находят друг друга. В реальной жизни, думала Марина, после 45 уже ничего не начинается. Все важное уже случилось, ошибки совершены, решения приняты, двери закрыты. Остается только тихая повторяемость дней, работа, магазин, дом, чай перед телевизором и привычка не ждать звонков, которые все равно не придут. Ее жизнь не была трагичной. Она была просто пустой. И именно эта пустота со временем стала привычной, почти безопасной. В ней не было боли, но не было и радости. Марина научилась жить так, будто внутри нее выключили свет, и она просто ориентировалась на память. Ей было 46, когда она впервые заметила его. Это случилось в конце осени. Город уже пах холодом, мокрыми листьями и чем-то металлическим, как будто воздух сам уставал к вечеру. Она шла на работу тем же маршрутом, что и всегда, не поднимая глаз, когда вдруг увидела его на скамейке в маленьком сквере. Он сидел так, будто принадлежал этому месту. Не просто человек, который присел отдохнуть, а часть пейзажа, спокойный, неподвижный, уверенный. Седые волосы, теплое старое пальто, книга в руках. Он читал так внимательно, будто страницы были единственным, что удерживало его в этом мире. Марина прошла мимо, не придав значения. Люди в городе всегда сидят на скамейках, случайные, временные, забываемые. Но на следующий день он был там снова. И на следующий тоже. Каждое утро он появлялся в одно и то же время. И всегда с одной и той же книгой. Это стало почти раздражающей закономерностью, которую мозг Марина сначала отказывался замечать, а потом начал фиксировать автоматически, как часы. На третий день она замедлила шаг. На пятый посмотрела на него дольше, чем следовало. На седьмой поймала себя на том, что ждет этой фигуры еще до того, как подходит к скверу. Он не смотрел на прохожих. Он вообще выглядел так, будто не нуждается в чужих взглядах. И именно это почему-то притягивало сильнее всего. Однажды утром дождь был особенно холодным и мелким, почти невидимым. Марина шла быстрее обычного, кутаясь в шарф, когда вдруг услышала голос. «Вы всегда так спешите». Она остановилась, не сразу понимая, что обращаются к ней. В этом городе к ней давно никто не обращался просто так. Он поднял голову от книги. Его взгляд был спокойным, внимательным, без навязчивости, но с такой странной теплотой, что Марина на секунду забыла, куда шла. «Простите», — переспросила она автоматически. «Я просто заметил», — сказал он мягко. «Вы каждый день проходите мимо так, будто боитесь опоздать туда, где вас никто не ждет». Эти слова ударили точнее, чем она ожидала. Она хотела ответить резко, защититься привычной холодностью, но почему-то не смогла. «Просто привычка», — сказала она после паузы. «У всех есть привычки». Он слегка улыбнулся, как будто не спорил. «Да. Но некоторые привычки — это просто одиночество, которое стало удобным». Марина не знала, почему не ушла сразу. Обычно она избегала таких разговоров, таких людей, которые слишком быстро видят то, что ты тщательно скрываешь. Но в этот момент она почему-то осталась. Так начались их короткие встречи. Сначала это были случайные фразы о погоде, о холоде, о том, что зима в этом году наступает слишком рано. Потом о книгах. Он читал старую русскую классику, иногда французские романы, иногда просто газеты, которые складывал аккуратно и убирал в сумку. «Бумага лучше запоминает мысли, чем люди», — сказал он однажды. Марина усмехнулась. «Люди хотя бы могут ответить». «Иногда лучше, чтобы не отвечали», — спокойно сказал он.
Она начала замечать, что ждет этих разговоров. Неосознанно, не романтически, скорее как человек, который привыкает к редкому источнику тепла в холодной комнате. Он рассказал, что его зовут Андрей. Вдовец. Жена умерла 6 лет назад. Долгое время он не выходил из дома, пока врач не сказал, что тишина тоже может быть болезнью. У него была дочь. Живет далеко, в другой стране. Раз в месяц звонит, и каждый звонок длится не больше 5 минут. У нее своя жизнь, сказал он без упрека. Просто как факт. Марина слушала его и чувствовала странное облегчение. Не потому, что ему было хуже, чем ей, а потому, что он не пытался казаться счастливым. Она тоже впервые сказала что-то о себе. Очень осторожно, как будто проверяя, не разрушится ли что-то внутри от лишних слов. «Я давно живу одна», — сказала она. Но это уже не кажется странным. Он посмотрел на нее долго, не оценивая, не жалея. Странное — это когда ты перестаешь удивляться, что тебе больно. Эти слова она запомнила. Они не были парой. Не было ни признаний, ни обещаний. Только утренние встречи на одной и той же скамейке, где два человека постепенно учились не прятаться друг от друга. Иногда они просто сидели молча. И это молчание было не пустым, а аккуратным, как будто между ними постепенно выстраивался мост. Марина впервые за много лет начала замечать детали, как он слегка постукивает пальцами по книге, когда думает, как он всегда поправляет воротник пальто, как его взгляд становится чуть мягче, когда он говорит о прошлом. И самое опасное, она начала чувствовать, что ее жизнь больше не заканчивается на входной двери квартиры. Однажды он сказал: «Знаешь, я долго думал, что поздно что-то менять». Марина посмотрела на него. И он чуть улыбнулся. А потом понял, что поздно — это просто слово, которым мы оправдываем страх. Она не ответила. Но в тот день, возвращаясь домой, она впервые за долгое время не включила телевизор сразу. Она просто сидела в тишине и вспоминала его голос. И не знала, что эта тишина уже больше не будет прежней, она заметила его отсутствие не сразу. Сначала это казалось обычным совпадением. Марина пришла в сквер немного позже обычного, задержалась на работе, потом зашла в магазин, потом долго стояла у кассы, не понимая, что именно хочет купить. Когда она подошла к скамейке, она автоматически поискала взглядом его силуэт. Но скамейка была пустой. Она остановилась, не сразу веря в это. В этом месте он всегда был. Это уже стало чем-то вроде закона природы. Утро, сквер, книга, Андрей. И вдруг закон нарушился. «Наверное, просто позже придет», — подумала она. Но он не пришел и на следующий день. И на следующий тоже. На третий день внутри у нее появилось странное беспокойство, которое она пыталась объяснить логикой. Люди болеют. Люди уезжают. Люди меняют привычки. Но ни одна из этих мыслей не успокаивала. Скамейка выглядела иначе без него. Как будто пространство потеряло опору, и даже воздух стал менее плотным. Марина продолжала приходить каждое утро. Садилась не сразу, сначала стояла, будто ожидая, что он появится из-за деревьев с той же книгой в руке, с легкой усталой улыбкой, как будто ничего не произошло. Но он не появлялся. На пятый день она впервые села на ту самую скамейку. Дерево над ней тихо скрипело. Люди проходили мимо, не замечая ее. Мир жил так же, как всегда, равнодушно, точно, без пауз. И только она одна сидела в этой маленькой точке ожидания, которая постепенно превращалась в тревогу. На седьмой день Марина поймала себя на том, что смотрит на дорогу дольше, чем обычно, будто может силой мысли вернуть его. Она даже начала злиться. Не на него, на жизнь. На то, как легко что-то может появиться и так же легко исчезнуть, не объяснив ничего. На 10-й день она нашла книгу. Она лежала на скамейке, немного сдвинутая ветром. Та самая старая книга, которую он всегда носил с собой.
Обложка была потертая, страницы пожелтевшие, и внутри тишина, которую она уже начала ненавидеть. Марина взяла ее осторожно, будто боялась, что она рассыплется. И тогда заметила сложенный лист бумаги между страницами. Ее руки дрогнули. Она села обратно, потому что ноги вдруг перестали слушаться. Письмо было написано его почерком, аккуратным, чуть наклоненным, спокойным. «Если ты это читаешь, значит, я не успел попрощаться». Эта первая строка заставила ее задержать дыхание. Я долго думал, стоит ли вообще писать это. Но потом понял, что самое страшное — не исчезнуть, а исчезнуть, не оставив следа в жизни человека, который однажды снова научил меня чувствовать утро. Марина закрыла глаза на секунду. В груди стало тесно. Он писал дальше. «Я не знаю, когда ты это прочитаешь. Может быть, через день. Может быть, через месяц. Но я хочу, чтобы ты знала, эти встречи на скамейке не были случайностью для меня. Я приходил туда не просто читать. Я приходил, потому что знал, что ты пройдешь мимо». Она резко открыла глаза. Строки поплыли перед ней, но она заставила себя читать дальше. «Я заметил тебя раньше, чем ты заметила меня. Ты всегда шла так, будто несешь внутри слишком много тишины. И однажды я понял, что хочу, чтобы эта тишина у тебя перестала быть одинокой». Марина прижала ладонь к рту. Слезы появились неожиданно, не истерично, а тихо, как будто тело просто не выдержало накопленного напряжения. Он писал: «Я не хотел ничего нарушать в твоей жизни. Я просто хотел стать частью твоего утра. Даже если ненадолго». Письмо обрывалось на середине страницы, но внизу был аккуратно написан адрес. И больше ничего. Марина долго сидела, не двигаясь. Впервые за много лет она не знала, что делать дальше. Обычно жизнь была предсказуема: работа, дом, покупки, сон. Но сейчас внутри появилась новая неизвестность, которая не подчинялась привычному порядку. Она сжала письмо в руках. И впервые за долгое время почувствовала страх. Не потерять что-то, а не успеть понять. В тот же вечер ей позвонили. Телефон зазвонил резко, нарушив тишину квартиры. Марина вздрогнула, долго смотрела на экран, прежде чем ответить. «Алло». Голос был женский. Спокойный, но усталый. «Вы Марина?» Она замерла. «Да». Пауза. «Меня зовут Ольга. Я дочь Андрея». Слово «дочь» прозвучало так, будто кто-то резко открыл окно в холод. Марина села. Она не смогла закончить вопрос. «Он просил вас найти, если с ним что-то случится», — тихо сказала женщина. Мир будто слегка накренился. «Что вы имеете в виду?» Голос Марины стал тише. Пауза на другом конце линии была слишком долгой. «Он в больнице», — наконец сказала Ольга. «Состояние тяжелое. Но он просил, чтобы вы пришли». Марина не помнила, как закончился разговор. Просто в какой-то момент телефон оказался в ее руке, а в квартире стало слишком тихо. Она долго сидела, не двигаясь. Потом поднялась. Руки дрожали, когда она искала ключи. Все внутри сопротивлялось, будто пыталось удержать ее от шуга, который уже невозможно было не сделать. Адрес из письма она знала наизусть. И все же, когда она вышла из дома, город показался ей другим, слишком громким, слишком живым, слишком равнодушным к тому, что внутри нее что-то рушилось. Дорога заняла почти час. Она не помнила деталей пути. Только остановки, лица людей, холодный воздух, который почему-то казался тяжелее обычного. Когда она наконец увидела дом, он был старым, с темными окнами и ощущением чужой боли внутри стен. Марина стояла у входа несколько секунд. Потом сделала шаг. И еще один. И дверь, за которой начиналась правда,
которую она не была готова услышать, медленно открылась, и если эта история тронула ваше сердце, не оставляйте ее просто так. Разбитое сердце. Поставьте лайк, подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые эмоциональные аудиоистории, и поделитесь этим рассказом с тем, кто верит, что любовь иногда приходит поздно, но остается навсегда. И напишите в комментариях, вы верите в позднюю любовь или это просто игра судьбы?